тебе сахар, 3 кусочка положу своей рукой. Вкусно, сладко, очень сочно было летом нам с тобой. Птицы ягоды склевали, свою осень сюжет. Капнет капелька печали с глаз на белый мой манжет. Что ж, зато подарок царский это лето нам дало и смешало лето краски в драгоценное вино. А такого мы едва ли ждали трепетной весной. Ты один, а я с печалью. Только встретились с тобой и взорвали это лето безрассудством наших встреч. Где-то рядышком у сердца еще долго будет жечь. Спасибо. Мы пьем кофе по разным квартирам, проживаем обычный день. Твой маршрут пролегает пунктиром, силуэт мой бросает тень. На аллею в снегу перед домом, на светящийся монитор позвонишь, а тоска в горле комом, и не клеится разговор. Убежать бы с тобой отсюда в август наш, где звенит заря. Просто нет нам с тобою приюта в снежном холоде декабря. Спасибо. Вот и затихла канитель предновогодняя, шальная. А за окном опять метель, метёл. Куражится хмельная, а по ту сторону снегов еще все лето наше живо, и снежный множится покров, скрывая все, что с нами было, твой голос вновь издалека прорвется и согреет душу. И поступь января легка, печаль не выпущу наружу. Накроет ласковой волной ошеломительная нежность. И снова слышу голос твой, все накрывает эта снежность. А жизнь люблю неистово за все, что было, есть и будет, за взгляд случайный, пристальный, за выплеск праздников и буден, за неприятие беды, за бег от монотонности и за сияние звезды в глухой ночной бездонности, за зимний день и снег над ним, и в быстротечности земного за то, что ты такой один, и я не полюблю другого, за плач, скрываемый от всех, за платье, что печалью шито, за редкий мой, но звонкий смех, запросит ту, что в волос влита. Поклон тебе, судьба звенящая, за прошлое и настоящее. Спасибо.